Уважаемый господин министр, дорогие украинские друзья, рады вас приветствовать на этой встрече в продолжение нашего вчерашнего вечернего разговора. Excelentíssimo senhor ministro, caros amigos brasileiros, nós estamos muito felizes em recebê-los aqui, continuando o nosso encontro de ontem. Считаю наш визит весьма своевременным с точки зрения обзора тех действий, которые предпринимаются в развитии договоренности, достигнутых в ходе прошлогоднего визита Российской Федерации президента Бразилии Дилмы Роусефф. Nós consideramos a sua visita muito oportuna do ponto de vista do análise, do andamento, da concretização dos entendimentos que foram alcançados durante a visita da presidenta do Brasil, Dilma Rousseff, à Rússia, em dezembro do ano passado. Наши отношения становятся все более насыщенными, руководители продолжают регулярный политический диалог, встречались на полях саммита 20-х в Петербурге в сентябре этого года. Nossas relações são muito ricas em conteúdo, nós tivemos vários contatos políticos, incluindo grupos de alto nível. Os presidentes dos dois países se encontraram durante a cúpula do grupo G20 em São Petersburgo. У нас очень хорошие перспективы практического взаимодействия между различными ведомствами, включая Министерство иностранных дел, а также мы приветствуем активизацию контактов между парламентом, между регионами наших стран. Nós temos perspectivas muito boas de cooperação entre várias entidades públicas dos nossos países, incluindo as chancelarias, tendo em vista a ativização dos contatos entre os parlamentos e entre as regiões dos nossos países. И сегодня, конечно, мы рассмотрим все аспекты наших двусторонних отношений, включая такой актуальный, как сотрудничество в контексте проведения в России и в Бразилии Олимпийских игр, чемпионатов мира по футболу и универсиаду. E hoje nós vamos analisar todos os aspectos das nossas relações bilaterais, incluindo a cooperação dos nossos países no âmbito de preparação e realização das Olimpíadas, dos campeonatos do mundo de futebol e das universidades. Мы, конечно же, заинтересованы в регулярной сверке часов с нашими бразильскими партнерами по международным вопросам, включая наше сотрудничество в ООН, в БРИКС, а также отношения России с различными объединениями в Латинской Америке и Карибском бассейне. Estamos muito interessados em troca de opiniões constante com o Brasil sobre a nossa cooperação no âmbito internacional, na ONU, BRICS, G20 e sobre a cooperação da Rússia com as organizações de integração da América do Sul, da América Latina e países do Caribe. Muito bem-vindo. Muito obrigado, senhor ministro e presidente do Brasil, Sergey Lavrov. Большое спасибо, что принял господин Сергей Лавров, вы наш давний друг. É uma enorme honra estar aqui no ano em que completamos 185 anos do estabelecimento de relações diplomáticas entre o Brasil e a Rússia. И тем более приятно заявить, что в этом году исполняется 185 лет со дня установления отношений между нашими странами. Minha primeira visita bilateral a país fora da América do Sul. Это мой первый визит в рамках двусторонних отношений, кроме тех визитов, которые я совершил в Южной Америке. Isso demonstra nosso grande interesse e a grande importância que nós damos às relações entre o Brasil e a Rússia. Это как раз отражает то большое значение, которое мы придаем развитию отношений между нашей страной и Российской Федерацией. Nos últimos dois meses tivemos grande intercâmbio de visitas marcadas pela visita do primeiro-ministro Medvedev ao Brasil, por uma visita do chanceler Lavrov, também viagem ao Brasil por uma visita da presidenta Dilma Rousseff a Moscou e agora esta minha visita aqui. Последние 12 месяцев ознаменовали целым рядом важных визитов, потому что мы в Бразилии принимали господина Медведева, затем и вы, господин Лавров, у нас побывали, мы рады были вас принять. А теперь вот побывала здесь наш президент Дилма Роусеф. И вот сейчас вот я здесь тоже в рамках этого интенсивного обмена официальными визитами. Isso, além da participação da presidenta Dilma Rousseff na cúpula dos BRICS, a cúpula dos G20 em São Petersburgo. И это еще не считая также поездки в Россию нашего президента Дилмы Руссеф, когда она участвовала во встрече группы 20 в Петербурге. Isso mostra que os contatos têm sido intensos, que temos discutido muitos temas. O ministro Lavrov se referiu a vários deles e esta nossa reunião de hoje dará continuidade às discussões sobre essa muito rica variedade de temas. Во время этих многочисленных визитов обсуждались самые разные темы. И вы, господин Лавров, как раз вот об этом уже говорили, уже сейчас говорили. И сейчас я надеюсь, что эта наша встреча послужит дальнейшему развитию обмена мнениями по всем этим темам, и мы будем продолжать развивать наше сотрудничество. Так что для меня это большая честь и большое удовольствие я получаю от того, что я сейчас снова встречаюсь здесь с вами. Junto com a minha delegação, eu agradeço ao governo russo todas as gentilezas que têm sido feitas comigo. Я очень вам благодарен за теплый прием, и не только вся наша делегация выражает благодарность вам, российскому правительству, за тот очень теплый прием, который мы здесь получаем.